Господь Иисус, благодарим Тебя за этот день, за, Боже, день рождения Твоей Церкви, Боже. Благодарим Тебя, Господи, за праздник Троицы, Боже, за то, что Ты явился, Боже, в этот мир в трех лицах Своих, Господи, проявил себя, Боже. Аллилуйя, Господи. И Ты можешь, Господи, благословлять нас, Боже, от этого триединства, Господь. Единый Бог, но в трех лицах, Боже. Слава Тебе, Господь. И мы благодарим Тебя за сошествие Духа Святого, Господи, однажды на церковь, Господи, Боже, и благословение, которое, Боже, мы можем до сих пор переживать в своей жизни. Мы за все это благодарим Тебя. И благодарим Тебя за время, Боже, когда мы можем пребывать в Слове Твоем во имя Иисуса Христа. Потому что Слово, Господи, это Слово благодати Твоей, Господь, которое помогает нам, Боже, и еще больше укорениться, Боже, Отец, в Тебе. Благодарим и славим. Аминь. Аминь. Дорогие, еще раз вас с праздником. Аллилуйя! Сошествие Духа Святого на церковь. Дорогие, это очень важное событие. Скажи, очень важное. Да, вот те, кто не устал, скажи, очень-очень важное. Да, очень-очень. Слава Иисусу. Дорогие, да, это событие, оно произошло когда-то, да? Мы знаем, что приблизительно 2000 лет назад церковь, она пережила это крещение. Но знаете, что интересно? Оно до сих пор происходит. Дух Святой до сих пор приходит, посещает церковь, да, посещает верующих, которые не имели переживания от Духа Святого, да, и крестятся Духом Святым, они переживают его, внутри начинают переживать. Приходит какая-то сила, это происходит в жизни каждого верующего. Почему Иисус и говорил, приди ко мне жаждущий, то есть жаждущий это верующий, он приходит и он получает. Аминь. В жизни каждого верующего. Поэтому люди, дорогие, они наполняются силой свыше. Силой не просто жить, но жить как верующие, то есть как посвященные люди, да, Господу Иисусу Христу. Поэтому поговорим сегодня о Духе Святом. Луки, давайте откроем вместе с вами и пойдем потихонечку пойдем. Луки 24, глава 24, 46 стиха я хочу с вами зачитать. Иисус разговаривает с учениками и говорит такие слова. 46 стиха. «И сказал им», то есть Иисус, да, «так написано, и так надлежало пострадать Христу и воскреснуть из мертвых в третий день, и проповедану быть во имя Его покаянию и прощению грехов во всех народах, начиная с Иерусалима. Вы же свидетели сему. И я», Иисус говорит, «я пошлю обетование Отца Моего на вас». На кого пошлет? На нас. Аллилуйя. Вообще про учеников там говорит, да? Но на нас. Мы же в нем. Аллилуйя. То есть мы все ученики. Обетование Отца Моего. Вы же, смотрите, вы же оставайтесь в городе Иерусалиме, доколе не облечетесь силою свыше. Аллилуйя. Знаете, что такое облечетесь? Оденетесь, да. Получите, то есть что-то, да. То есть и вот смысл в том, что вот мы никогда не выходим из дома не облеченные во что-то. Очень странно выглядят люди, которые не облеклись и вышли, да. Но здесь также Иисус говорит, вам нужно облечься, чтобы пойти туда, куда Он сказал, да. В смысле, туда, куда Он нас направил, да, учеников. Нужно облечься. И о каком обетовании говорит Иисус ученикам? Конечно же, об обещании Божьем, что дарован будет Дух Божий всякому верующему. Он будет дарован. В смысле, ты не купишь этот дар, как хотел его Симон один, помните, из волхвов, который обратился и увидел, что что-то делают. Они что-то делают, эти апостолы, что-то с людьми происходит, и он подходит и говорит, ты как мне купить, цену обозначьте или что, какой там прайс у вас вот на эти все вещи. Они сказали, пусть серебро тебе будет в погибель. Помните? Да, то есть это купить нельзя. Дух, он будет дарован. Дух Божий. Аллилуйя, верующим в Него. И об этом говорил как раз-таки пророк Иаиль, чьи слова, да, Иисус цитировал, то есть вот в праздник, когда Он вышел и говорил, кто жаждет, приди ко мне и пей. То есть это слова пророка Иаиля. Но есть еще и слова пророка Исаии. Если вы откроете сейчас Исаию, книгу 44 глава,
мы с вами зачитаем такие стихи с 3 по 4. Написано: «Ибо я», и пророк Исаия, в общем, цитирует, да, буквально там, скажем, и Господа: «Ибо я изолью воды на жаждущие, и потоки на что? На иссохшие. Излию дух мой на племя твое, и благословение мое на потомков твоих». И смотрите, «и будут расти среди травы, как ивы при потоках вод». При потоках вод. Итак, дорогие, он говорит: «И залью не на всех, не на все подряд». Да, вот как бы без выбора, вот так просто и залью, и все. А на жаждущие и залью. Жаждущие. Вот когда, знаете, когда ты подходишь, ну вот образ такой, вот у меня сейчас супруга высаживает цветы, тут старается как-то нашу территорию облагородить, да. Вообще моя супруга, какая-то у нее новый какой-то цикл, да, она буквально что, за какие цветы не берется, у нее что-то рождается. Люди приходят ей, которые там даже покупают у нее какие-то цветы, они говорят: у нас вообще не могут эти цветы вырасти, у нее все растет. Я не знаю, это дар какой-то благословенный, да. Но вот она облагораживает это все, значит, и знаете, когда цветок насыщен водой, ты не можешь его налить, ты убьешь его, понимаете? Но когда он сухой, тогда ты можешь его полить, да. И вот здесь написано, что на жаждущее будет излит дух. И вот это жаждущее начнет расти. Оно не начнет чахнуть, потому что его перелили. Оно было голодное, и поэтому оно начинает расти. Сразу проявляется. Почему? Вы знаете, что в теле нашем так устроено. Когда ты голодаешь, тело, оно начинает брать любые калории и собирать их внутри. Любые калории. То есть оно буквально там, оно как-то накапливает это внутри. Потом, когда ты перестал, ты чуть-чуть, когда ты постился, да, в смысле голодал, тело твое не получало ничего. Но когда ты только начинаешь что-то есть, оно буквально извлекает все из пищи, чтобы получить больше. И тогда люди почему-то, которые долго голодали, худели, они начинают быстро опять набирать вес. Понимаете? Почему? Потому что буквально пища, она вся, все поглощается, все берется. То есть если где-то там из какой-то пищи бралось что-то, остальное выходило, да, то здесь все просто настолько сильно. И вот, дорогие, вот жаждущее, оно будет расти, говорит пророк Исаия. Оно будет расти, придет этот рост. И когда мы видим эти стихи, определенно мы понимаем, что если Иисусу должно было пострадать, то это и произошло. Он пострадал на кресте, Он умер и воскрес, чтобы Божий план по спасению людей, всех людей, он совершился. Не по спасению тех, которые были рядом, а по спасению вообще всех людей. Он должен был совершиться. И поэтому было проповедано покаяние, да? Было прощение грехов. И когда Он умер и вознесся, открылись двери для дара Духа Святого. Открылись двери для всех. Тебе не нужно было идти теперь в Иерусалим, чтобы получить что-то от Иисуса. Двери открылись везде. И по вере верующего человека. Если бы Иисус остался с учениками, дорогие, эффект был бы совершенно иным. Совершенно иным. Как вы думаете, если бы вам предложили вырастить 1000 деревьев, 1000 даже, ладно, сколько бы вы реально смогли бы вырастить деревьев? Вот я вам, например, предлагаю, вот 1000 видов тебе. Сколько ты бы смог вырастить? Да не, как за один день? Никто за один день дерево не вырастет. Да даже за 5 лет. Лично ты один. 5. Ну вот смотрите, даже если 50, но ты не сможешь обхватить 1000. Лично сам, ухаживая за всеми деревьями. Поэтому, дорогие, о чем я сейчас хочу сказать? Божий план, он уникален. Он уникален. Люди некоторые говорят, вот если бы был бы по-прежнему с нами Иисус и не ушел никуда, тогда бы все было бы гораздо интереснее, и много бы людей бы веровали, и ходили бы за Ним, и тогда бы больше было верующих в этом мире. Но, дорогие, это кажется так. Божий план, он уникален, и он совершенный. Его план, чтобы дар Духа Святого был не на определенных людях, которые были рядом с Иисусом,
а для всех жаждущих по всему миру. Ты услышал новость, ты услышал весть, что Иисус пришел, что Иисус родился, да, что Иисус умер, и Он простил твои грехи, и ты рожден для новой жизни, там, и все такое, знаете, и там, на необитаемом острове, например, приехал какой-то проповедник-миссионер, да, ты получил эту новость, эту весть, и ты говоришь, как те, знаете, когда апостола Павла слушали евреи, так что же нам делать, раз такая история, оказывается, была? Он говорит, вам нужно покаяться, получить прощение грехов и получить дар Духа Святого. Понимаете? То есть есть определенные шаги. И, конечно же, ты там, на этом острове, можешь получить дар Духа Святого и пережить присутствие Божье в своей жизни. Аллилуйя! Это план Божий. Вот что Иисус сказал однажды своим ученикам. Иоанна 16 глава, 7 стих. Написано, «Я истину говорю вам». Иоанна 16, 7. «Я истину говорю вам, говорит Иисус, лучше для вас, чтобы я пошел». Нет, Иисус, нам лучше, чтобы ты был здесь. Он говорит, нет, лучше для вас, чтобы я пошел. Ибо если я не пойду, утешитель не придет к вам. А если пойду, то я пошлю его к вам. Это лучше для нас. Аллилуйя. Это план Божий. И Иисус здесь говорит о том, что обещанный Отцом утешитель, да, это Дух Святой. Он говорит, что Дух Святой будет лучшим для нас. Дух Святой будет лучше, чем даже присутствие Его для нас. Лучше. Лучшим, потому что так Он коснется не просто тех единиц, которых Он бы смог бы опекать и вырастить, а тех тысяч, которые просто веруют в Него и получают этот дар. Те миллионы. Вы знаете, что христианство, да, его больше 2 миллиардов. Статистика. Не миллионы, а миллиарды. Поэтому Бог смог через Духа Святого коснуться миллиарды людей. Аллилуйя. Это чудо. Это план Божий. И суть в том, что вся работа Духа Святого, которая сегодня происходит в мире, в сердцах людей, в наших сердцах, да, в сердцах верующих, это по-прежнему продолжающееся влияние Иисуса Христа. Продолжающееся. Смотрите, и однажды Иисус сказал, Он научит вас всему и напомнит вам все, что Я говорил вам. Это Христос продолжает действовать, но уже в лице Духа Святого. Поэтому Писание и апостол Павел часто называет его Дух Христов. Аминь. Это Он работает с нами внутри. Это Он, знаете, однажды меня привел сюда, еще человека, который даже не обратился ко Христу. Это Он меня приводит, это Он меня влечет, это Он хочет моих изменений. В смысле, чтобы я увидел нужду в этом. И это Он говорит мне, тебе пора принять Христа. Это Он говорит мне, ты принял меня, я буду ныне всегда с тобой. Это Он, Дух Христа. И также Иисус сказал в Иоанна 14 главе, смотрите, 16 стих, «Я умолю Отца, и даст вам другого утешителя, да пребудет с вами вовек». Почему другого? Почему другого? 1 Иоанна, 2 глава, 1 стих, там сказано, назван Иисус ходатаем. Ходатаем. Вот слово «параклетос», которое в греческом языке находится, оно и в этом случае, где говорится об утешителе, и в том случае, где говорится конкретно о Христе, как о ходатае, одно и то же слово. Параклетос, то есть это слово, которое обозначает призван, быть рядом. Пара – это рядом, клетос – это призванный. Быть рядом с тобой, рядом с церковью. Параклетос. И вот Иисус, Он назван также, по сути, утешителем. Поэтому Он говорит, я уйду, придет другой. Придет другой. Но Он не будет каким-то прям другим, вообще другим. Нет, Он будет другой, но в смысле с теми же самыми задачами. Понимаете, у Него не будет только миссии умереть, но так Он будет делать все то же самое, что и делал Иисус Христос. Поэтому в итоге, дорогие, Иисус по-прежнему пребывает с нами Духом Святым. Аллилуйя. Дух Христов. Слово «утешитель» у него есть несколько значений из греческого.
Это советник, укрепляющий, тот, кто всегда рядом, не просто периодически, да, всегда рядом, учитель, то есть наставник, защитник и ходатай. Поэтому Иисус и назван ходатай, да. Да, его влияние, дорогие, если мы посмотрим на эти все определения, его влияние гораздо больше, чем просто говорение на языках. Мы иногда говорим, что если ты крестился Духом Святым, ты будешь говорить на иных языках. Да это не только говорение на языках. Это просто знак для того, что ты получил дар, но в даре сокрыто гораздо больше. Это продолжающееся наставничество, продолжающееся влияние, присутствие Иисуса Христа в твоей жизни. Аллилуйя. В Библии написано, что Дух Святой, Иоанна 14, 17, написано, с вами пребывает и в вас будет. С вами будет всегда. Знаете, я недавно слушал проповедника одного богослова, Рик Реннер. Я думаю, некоторые слышали о нем. Так вот, он говорит так. Дух Святой, знаете, когда Он приходит в нашу жизнь, Он приходит в наше сердце. Ну, это образно, да? И вот наше сердце – это не гостиница, в которой люди могут периодически приходить, и периодически ночевать, и периодически уходить. И тут приходит кто хочет. Один пришел, другой пришел в гостиницу, да? Вот сердце наше – это не гостиница. Сердце наше – это дом, где обитает, где живет Дух Святой. Представляете? Он говорит, с вами пребывает и в вас будет. И однажды Иисус сказал, что вовек не оставлю. Он уходит, а говорит, вовек вас не оставлю. Как же ты не оставишь? Вот так и не оставлю. С вами буду. И в вас буду. Да? Замечательно. Аллилуйя. Сердце твое – это дом Духа Святого, храм Духа Святого. Поэтому, слава Богу. Теперь представьте, вот просто свою жизнь. Кто-нибудь переживал одиночество? Ты не одинок? Я тебе могу сказать. Если вы переживали одиночество, суть в том, что вы не одиноки. Если вы переживали какое-то опустошение, суть в том, что его нет, всегда есть какой-то утешитель. Да? То есть, в смысле, в жизни даже есть люди, которые могут тебя утешить. Но если ты не одинок, то значит кто-то есть. Да? Если ты не понимал Слово Божье, а оказывается, кто-то мог тебя наставить. Понимаете? Почему? Потому что ты не одинок. Ты не одинок. Дух Святой, пребывающий в тебе и желающий помочь тебе, Он может это сделать. Но Он же в то же самое время может быть и не замечен быть тобою. Поэтому ты чувствуешь одиночество, но ты не обращаешься к Нему. Поэтому ты чувствуешь опустошение, но ты не утешаешься им. Поэтому, если ты не понимаешь Слово Божие, ты не кидаешь просто Библию в сторону, ты спрашиваешь Духа Святого, чтобы Он помог. Почему? Потому что Он всегда рядом, всегда с тобой, и Он всегда желает помочь. В 3 часа ночи встал, это ты сонный, а не Он. Понимаете? Ты можешь к Нему обратиться. Он-то не спит, Он всегда ждал. Он говорит, наконец-то, конечно. И Он начинает раскладывать, знаете, это, я помню, как-то готовился к проповеди, обложился книгами. Кто-то пришел, готовишься? Конечно. Я приготовлен, я готовлюсь. То есть у меня процесс этот, ты с какой стороны не подойти? Конечно же. Почему? Потому что у меня вот они, все ответы. Все, энциклопедии, там, Библии, переводы, комментарии. То есть я погружен. То есть задай мне сейчас какой-нибудь вопрос. Мы сейчас быстро найдем ответ. Я приготовлен. Вот Дух Святой, Он такой. Ты проснулся? Спросил? В 7 утра? Аллилуйя, давай будем общаться в 7 утра. В 9 вечера? Давай в 9 вечера пообщаемся. Но ты, наверное, с работы и устал, как мы друг другу говорим, да? Никогда не устает. Никогда не устает. Понимаете, у него нет границ, у него нет силы и ушедшей, то есть он всегда, так, как говорится, на страже и всегда бодрствует. Поэтому, дорогие, Он желает нам помочь, но мы Его можем не заметить. А ведь это чудо, вот это чудо, дар Духа Святого, потому что как и воскресение Иисуса Христа, так и дар Духа Святого – это чудо. Оно для вас. Оно для верующих. Аллилуйя.
Поэтому оно было проявлено по отношению к нам. И Иисус, смотрите, однажды так сказал, Луки 24, да, 49 мы читали, «Оставайтесь в городе Иерусалиме, доколе вы не облечетесь силою свыше». Оставайтесь. Это говорит о том, что без Святого Духа, суть такова, послание такое, без Святого Духа вообще жить невозможно верующему. Куда вы собрались, вот так, буквально, куда вы собрались, если вы не имеете Духа Святого? Поэтому Иисус говорит, сидите, причем не просто просит, Он говорит, сидите и ожидайте, пока не придет сила. Почему? Да верующий не может жить без Духа Святого. Понимаете, ему нужен Дух Святой. Вообще нет смысла куда-то идти, на какую-то миссию или еще что-то, какое-то дело делать без Духа Святого, потому что именно Он направляет. Именно Он дает нам понять, что делать. И смотрите, Петр сидит, ждет, приходит Дух Святой, наполнил их, все. А когда наполнил, в сердце что-то какая-то активизация произошла. Ему что-то надо делать. Выходит на улицу, а что делать? Там толпа. И он начинает проповедовать. Вы думаете, он готовился к проповеди? Я думаю, он вышел и просто стал говорить то, что знал. И коснулся толпы этих людей, но только после того, когда они обратили внимание на то, что они говорят на каких-то странных языках. Он стал проповедовать проповедь. Дух Святой его вел. Оказывается, спаслось 3000 человек. Боже, а что нам с ними делать? Напроповедовал, короче. А куда их вести? Что? Нет уже никаких обителей для них, церквей не было, ничего не было. Были просто ученики, которые сидели в горнице. Ну давай в горницу кому-то возьмем. Так, ты, Фома, пойди туда, возьми 1000. Ты там, например, Варфоломей, иди туда, возьми там, например, там 500 человек. Ну, понимаете? То есть, да не было такого здания, чтобы вместить 3000. Они по группам разошлись. Их раздали просто другим верующим людям, которые давно уже активны в Господе, и которые в это время находились и сидели. Вы даже не представляли, да, как это могло быть? Да. А вы что думаете, им Колизей подарили, что ли, и сказали, собирайтесь там? Нет. А потом еще 5000 покаялось. И их тоже нужно было куда-то девать. Поэтому Дух Святой вел этих людей, и буквально они на ходу понимали, что им делать. Это делал Дух Святой. Ведь если Дух Святой, дорогие, Дух Святой, если Он учит нас чему-то, значит, Он же учитель. Аминь. Значит, Он послан в нашу жизнь, чтобы чему-то нас научить. Аминь. И Он будет говорить в нашу жизнь. И Он будет говорить о нашей жизни, о будущем нашем. Он будет говорить о загробной жизни, простите. Он будет разъяснять Слово нам Божие. Мы будем понимать это. Он будет показывать, как нам достигнуть цели той, которую мы получили в Боге. Вот как Иисус говорит, идите и научите все народы. А как пойти? Куда? С какого города начать? Что? Он говорит, для этого вам нужно получить дар Духа Святого. Тогда вы будете знать, как делать. И вам не нужно будет там, к примеру, пастор, а как мне сюда пойти? Пастор, а как мне сюда пойти? Вы будете просто это знать. Пастор вам нужен будет только для того, чтобы благословить. И все. И вы будете знать, почему. Потому что это ваша картина. Вы ее получили. И вы... Вот ко мне приходит сестра Людмила. И она, помню, пришла тогда. Вот если вот так. Я говорю, это твоя картина. Я доверяю своей картине. Делай эту картину. Я благословляю. Понимаете? Она поставила меня в известность. Мне этого достаточно. Почему? Но картина это ваша. Дух Святой ведет лично каждого человека. Аминь. Понимаете? Лично каждого человека. Поэтому Он будет говорить, как достигать цели. Он будет говорить об Иисусе. Он будет напоминать о той любви, жертвенной любви. Вот ты чувствуешь одиночество, чувствуешь, что ты вообще никому не нужен. А Дух Святой будет напоминать тебе. Он любит тебя, Иисус. Он умер ради тебя. И Он ныне всегда будет с тобой. Это Дух Святой будет напоминать, что ты не одинок, что ты не брошен, что я такой весь, да, послушай меня, у тебя не самая страшная картина, я с тобою, но я в такой тьме сижу, да я за руку тебя выведу, но у меня нога, я не могу, посмотри на мою ногу, да я на руках тебя, говорит, и Он вынесу. Понимаете, это суть, работа Духа Святого в нас, аллилуйя, и Он будет напоминать, что Бог с нами всегда. Иисус так сказал, я с вами во все дни. Во все дни. Нет,
Ну, по четвергам может Иисус, хотя бы по четвергам. Да нет, во все дни. До скончания века. Какого века? Моего? Ну, для тебя твоего. Для церкви до скончания всего. Пока не приду за ней. Понимаете? Всегда, во все дни. Но мы не всегда, дорогие, это помним. Поэтому часто, конечно, мы видим в себе ропот, наблюдаем его, да, жалобы какие-то на жизнь, злимся или обижаемся на то, что кто-то нам проявил какую-то там несправедливость. И часто, знаете, такое бывает, что надуманную какую-то несправедливость. И забываем в это время, что утешитель, вот этот защитник, вот этот советник, он всегда рядом с нами. Понимаете? Всегда рядом с нами. У тебя есть жалоба? Пожалуйся Духу Святому. Ты огорчен? Скажи Духу Святому. На тебя не обратили внимания? Помолись Духу Святому. Понимаете? То есть Он всегда с тобой. Дух Святой. Иисус сказал, что, смотрите, что обретя Духа Святого, мы не просто обретем адвоката какого-то, который будет нас защищать в каких-то делах. Да? Он говорит, вы силу свыше обретете. Это сила свыше. И это не просто какая-то сила, знаете, вот мы фильмы какие-то смотрим, какая-то прилетел кто-то, да, и его оставили на земле, и он живет среди людей, такой уже старый, может быть, уже сила уже не та у него, с какой он прилетел. Вот, знаете, Дух Святой, который пришел от Господа, это не просто посланная когда-то сила, и теперь уже как бы она ослабла, она забытая Богом, она тут живет на земле. Нет, это Дух Святой. Это, вот смотрите, если это Троица, если это личность Божья, да, она всегда в контакте с Богом и с тобой каждый день. Почему, говорит Бог, все новое творю? Новое, потому что вот, так, смотрите, просто мысль. Дух Святой говорит, я давно не выходил на связь с Богом, ну давай вот поступим сегодня так, а потом как-нибудь я выйду на связь с Богом. Нет. Он буквально каждый день, всегда, каждую минуту на связь. Это Бог. Он всегда передает то, что тебе нужно на сегодня, поэтому всегда будет новое. Понимаете? Всегда будет новое. То есть это задача, это функции, ладно, это миссия Духа Святого. Совершить в твоей жизни каждый раз новое. Почему? Потому что внутренний человек так устроен. Ему нужно новое. Он требует перемен. Он не хочет оставаться тем, кем был. Понимаете? Потому что в Боге есть преимущество возрастать. Они будут расти, как ивы у потоков вода, сказал Исаия. О, аллилуйя! Дорогие, это слава Господу за дар Духа Святого. Поэтому Он по-прежнему находится и с Богом, и с нами, чтобы нам помогать, чтобы нам советовать, чтобы нас утешать, чтобы нас наставлять, чтобы нас защищать. Это все делает Дух Святой. Поэтому, дорогие, Бог, видя нас, конечно, в своих бедах, когда мы там где-то в чем-то кувыркаемся, в чем-то там не можем с чем-то справиться, Он видит нас в наших бедах, и Он ожидает, когда мы проявим веру, где мы начнем говорить своим обстоятельствам. Начнем говорить, к примеру, слава Тебе, Господь, теперь я не одинок и не беспомощен. Кто-нибудь молился так? Слава Тебе, что я теперь не одинок и не беспомощен. Ты даешь силу, когда она мне будет нужна. Научаешь, когда поступить и как поступить. Покажешь путь, по которому надо идти. Я не буду растерянным, я не буду отчаявшимся, потому что знаю, Ты всегда со мною во все дни. Аллилуйя! Это другая молитва, оказывается, в твоих сферах или в твоих каких-то переживаниях может быть. Поэтому это проявленная вера. И с Духом Святым, дорогие, мы должны осознать одну вещь. Раз и навсегда. Ты не один. С Духом Святым ты уже не один. Ты с Духом Святым. 24 часа в сутки, мы говорили, ты можешь говорить с Иисусом. Вот поэтому апостол Павел, он говорит, 2 Коринфянам 13:13, такие слова. Благодать Господа нашего Иисуса Христа, благодать Господа нашего Иисуса Христа, любовь Бога Отца и общение Духа Святого со всеми вами 24 часа в сутки. Всегда. Всегда. Аллилуйя. Всегда. Скажи всегда. Аллилуйя. А благодать нужна всегда. Любовь Бога Отца всегда. Общение с Духом Святым всегда. Аллилуйя. Он не уснет.
Он не скажет: извини меня, я переработал вчера, мне надо отоспаться. И желательно я на неделю уезжаю в отпуск, вообще не беспокой меня. И все, я отключил, все там телефон, да, как у нас бывает, там все поотключал, чтобы просто отдохнуть. Всегда на связи с тобой. Аллилуйя. Поэтому всегда веры больше, конечно же, в том человеке, чье сердце близко к Господу, и оно общается с Ним. Такие люди, они не унывают. Такие люди, они всегда как-то бодрее, знаете, и веселее. Я вот помню, недавно размышлял просто, они меня прям сильно касаются, эти размышления, о притче о талантах. Это вот моя любимая, наверное, одна из любимых, так скажем, притч. Были два, кто умножали дары, то есть которые дал им хозяин. И эти два были, я с кем-то делился на эту тему, эти два были добрыми и верными. Это вот такие положительные качества, то есть верующего человека. Ты добрый и верный, ты не ленивый и злой, то есть, понимаете, лукавый, ленивый, вернее, злой и лукавый, это практически одно, да? Но ты не злой и лукавый, ты добрый и верный, поэтому ты умножаешь. А если ты ничего не умножаешь, возможно, ты злой, понимаете, и ленивый. А те умножали, потому что они добрые и верные. Это другие качества. Это качество веры. Аллилуйя. Поэтому люди, которые общаются с Духом Святым, они знают, что нужно умножить, что нужно сделать, куда нужно пойти, потому что Дух Святой, Он говорит, добрые и верные, они Его слышат. Они Его слышат. Аллилуйя. Вот, пусть на первом месте у тебя всегда будет Дух Святой, чтобы ты был добрым и верным. Общайтесь, советуйтесь с Ним. Я думаю, знаете так, если бы наше общение с Духом Святым стало для нас самым важным в нашей жизни, самым важным в нашей жизни, мы бы уже не были одинокими. Мы бы не переживали какую-то депрессию, не чувствовали себя беспомощными. Это и меня бывает, накрывает. Но слава Богу, ненадолго. Слава Богу, знаете, потому что есть тот, кто с тобой рядом, И ты начинаешь переживать радость, ты начинаешь переживать силу, которой ты наполнен. Оказывается, сила есть. Надо просто пойти. Надо просто пройти, да? И мудрость начинаешь переживать. Потому что то уходит, и Дух Святой начинает действовать. Он начинает творить что-то. Деяния 2, с 38 стиха написано. Петр же сказал им, то есть людям, которые там, да, что же нам делать, Петр? Он говорит: покайтесь и докрестится каждый из вас во имя Иисуса Христа для прощения грехов, и получите дар Святого Духа, ибо вам принадлежит обетование. Смотрите, ибо вам принадлежит обетование. Оно ваше по праву веры в Господа Иисуса Христа. Оно принадлежит вам и детям вашим, и всем дальним, кого не призовет Господь. Да даже забытый там где-то в племени Учкудук какой-нибудь человек сидел, понимаете, он, если призванный Господом, обетование принадлежит ему. Аминь. Поэтому апостолы, дорогие, они понимали, что после покаяния человеку, конечно, важно получить дар Святого Духа, так как это самое величайшее, что может произойти в жизни верующего человека. Успешная жизнь, духовная успешная жизнь, она полностью зависит от Него, полностью от Духа Святого. Ты не можешь родить это собственными силами, ты не можешь быть верующим долго без Духа Святого. Почему? Потому что именно Дух Святой делает тебя таковым. Поэтому не забывайте об этом. Он помощник, и Он сила свыше. Апостолы, если мы посмотрим на жизнь апостолов, они понимали это все. Они понимали, и поэтому они были такими успешными в своей жизни. Мы знаем, что апостолы, они были успешными. Знаем? Потому что они понимали, что это все благодаря Духу Святому. Еще важно, что отметить. Если Дух Святой – это сила свыше, да, еще важно отметить, что Дух Святой – это свидетель. Свидетель. Он не просто свидетель того, что Иисус был, да, потому что Он говорит все от Бога и говорит в нашу жизнь, но Он еще и свидетель нашей жизни. Вот, знаете, недавно общались за столом, и я такую фразу сказал. Я вот пришел, увидел, например, каких-то ребят, да, я не вижу духовной работы. Но в смысле, я не вижу то, что происходит в сердцах и в вере, с верой этих людей. Буквально я не вижу. Вот я посмотрел на них, они сидят, да, но я могу увидеть другие вещи, которые видимы. Внешние, да, но невидимые я не вижу. Их видит Дух Святой. Он может мне показать, частично что-то может показать.
плоды может показать какие-то, да, верующих людей. Но я не могу видеть всей картины. Он видит, дорогие. Поэтому важно отметить, что так как Он живет внутри вас, и Он знает то, о чем вы думаете, кого, на что вас тянет, там, куда. Понимаете? Он все это видит и видит все, что происходит в вашей жизни. Поэтому Он единственный, дорогие, смотрите, единственный верный советник. Ты можешь сказать: я не могу поделиться с этим человеком, я даже пастору не могу пойти с этим, потому что это так страшно. Это страшно. Оно меня влечет, но это так страшно, я это понимаю. Я не могу ни с кем поговорить. Поговори с Духом Святым. Он единственный советник для нас, и Он подскажет, как лучше всего поступить в какой-либо ситуации. Ты получишь освобождение, потому что говорит Господь, Дух Господень на мне, Он помазал меня освобождать пленных из темницы. Поэтому ты освобождение свое получишь. Почему? Потому что Он тебя направит на всякую истину. А истина, дорогие, она не просто, знаете, вот есть люди говорят, истина, она увлекает. Истина никогда не увлекает, дорогие. Истина неприятна многим людям, но истина всегда освобождает. Это ценность истины. Узнаете истину, она не увлечет вас. Все, кто ходили за Иисусом, они поесть хотели чаще всего, чудес каких-нибудь посмотреть. Но истинных учеников там было мало. Почему? Потому что истина освободила этих учеников. И истина освобождает нас, верующих в Него. Понимаете? Истина не увлекательна, она освобождает. Аллилуйя. Поэтому, дорогие, Исаия говорил, что Бог изольет от Духа. Помните, Исаия сказал, Он изольет от Духа. И смотрите, и что еще изольет? И благословение тоже изольет. Вместе с Духом в твою жизнь. Поэтому не нужно оскорблять Духа Святого, не нужно угошать Духа Святого, иначе благословения не переживете. Да, закрывали, знаете, закрываешь его там где-то в своей дальней комнате. Нет, я сейчас сам по-своему совсем разберусь. У меня есть план, я давно его ношу, еще до прихода в церковь. То есть у меня есть план. Я сейчас, если ты Духа Святого закрыл, не жди благословения там. Не будет в этой сфере никакого благословения. Думаю, дорогие, многие согласятся, что порою мир, конечно же, кричит сильнее в нашу жизнь, чем Бог внутри, так скажем. Да? Поэтому мы не всегда способны понять, что Бог хочет нам сказать. Как определить, что Бог же хочет нам сказать? В чем может проявиться сила Духа, то есть и помощь Его? Поэтому смотрите, Бог никогда не припирает тебя к стене. Никогда. Бог не припрет тебя так, что типа, давай, быстрее принимай решение. Нет. Он тихо стучится, и ты решаешь, открывать или не открывать свое сердце для Него. Он просто говорит о том, что я здесь, и ты, если что, можешь открыть мне. Поэтому он говорит, когда сердце твое отворится, я зайду, и мы будем проводить с тобой время, вечерять, общаться, все, что хочешь. Все это может прийти в твою жизнь. Но я не буду припирать тебя к стене. И когда, знаете, мы внутри чувствуем в какой-то сфере, чувствуем какое-то сомнение. У меня не раз так было, знаете, мне предлагают какой-то, вот вариант, туда пойдем, или сюда. Знаете, если я чувствую внутри сомнения, если я чувствую какую-то тревогу, может быть, какое-то беспокойство, это знак, что Дух Святой предупреждает тебя. Не торопись, подумай, а я помогу. Я и слово дам, и все дам. То есть подниму, чтобы твои вот эти вот сомнения, они были обоснованы. Понимаете? Дух Святой, Он будет давать тебе вот эти сигналы. Поэтому нам нужно научиться, приучить даже себя так, что ли, советоваться с Духом Святым. И со временем, когда ты будешь употреблять такую практику, ты увидишь, что ты отчетливее начинаешь слышать Его. Отчетливее. Когда ты начинаешь быть Ему послушным. Здесь, знаете, однажды апостолы, Деяния 5 глава, они свидетельствовали об Иисусе Израилю. И они сказали такие слова, Деяния 5:32. Свидетели Ему всем, то есть в том, что они говорили, да, и в том, что произошло, всем мы. И смотрите, и Дух Святой, которого Бог дал кому? Повинующимся Ему. Бог дал Духа повинующимся. Это те же жаждущие, не просто обогатиться, они жаждущие, потому что они любят Господа, они готовы идти за Ним, слушать Его, поэтому они и каждое слово Его воспринимают по-другому. Не так, что, знаешь, послушал,
ничего особого. Как-то не зацепил проповедник. Понимаете, они жаждут слова от него, и они принимают его в свою жизнь, чтобы что-то слово это произвело. Поэтому он говорит, дал духа повинующимся ему. Поэтому Святой Дух, и он может направить и может посоветовать кому? Тому, кто повинуется ему. Вот, знаете, к сожалению, бывает, приходят люди один раз, как поступить? Давай помолимся, поразмышляли, как бы там подумали. Не поступил так. Приходит второй раз, давай. Когда третий раз приходит, ты уже понимаешь, что ты теряешь время с этим человеком, потому что он никогда не делает так, как вы решили. Не так, как ты сам типа советуешь, а как вы решили. Он никогда так не поступает. И ты понимаешь, и человек, он потом говорит, да я не хочу с тобой терять время вообще. Молись, Бог тебе откроет. Иди. Все. Почему? Потому что человек всегда пренебрегает. И поэтому, естественно, Дух Святой, он тоже эти вещи чувствует, но он будет о себе напоминать. Но Духа Святого легко задвинуть на задворки. Понимаете? Это не человек, к которому ты пришел, это Дух Святой. То есть ты как бы раз, не слышу, не вижу, как будто не мне это все это было. И, конечно же, не посоветовать, не направить он тебя уже не может. Ты же его не слышишь. А голос его становится все тише. Все тише, а мир кричит все громче, желания кричат все громче. Поэтому будьте послушны Духу Святому, учитесь слушаться Его советов, учитесь повиноваться, учитесь покоряться. Писание очень много говорит, повинуйтесь, жены, повинуйтесь мужьям, дети, повинуйтесь родителям. Повиновение, дорогие, это ингредиент победы. Ингредиент. Смотрите, если ты хочешь сварить суп, он не будет таким вкусным, если ты уберешь один ингредиент. Почему? Потому что у супа есть состав, рецепт. Понимаете? Вот у победы есть рецепт. Если ты убрал оттуда повиновение Слову Божьему, уже не надейся на хорошую победу. Понимаете? Ингредиент. Поэтому это наше послушание. Иаков говорит, смотрите, Иаков 4 глава 7 стих. Итак, покоритесь Богу, противостаньте дьяволу, и убежит от вас. Вот. Первое. Покоритесь Богу. Есть, конечно, второй ингредиент. Противостаньте. Этого как раз таки меньше уже народу делают. Покорились вроде больше, но противостать уже не все это делают. Но надо все ингредиенты кидать, чтобы суп, чтобы победа твоя, она была успешная. Аллилуйя. Поэтому, а третье, что происходит? Он убегает. Он убегает. Аллилуйя. Если вы будете повиноваться Святому Духу, вы будете слушать и исполнять Слово Божие, покорились, противостали, победа приходит. Ваша духовная жизнь, она буквально зацветет. Буквально зацветет. Знаете, вот сейчас многие деревья цветут, да? Почему цветут? Почему цветут? Скажите мне. Да. За цветами идут плоды. Дорогие, если ваша жизнь духовная зацветет, значит, плод близко. Это не говорит о том, что 100% будет плод прекрасный. Это говорит о том, что плод близко. Значит, началось время цветения, значит, будет время, когда появятся плоды. Аллилуйя. И поэтому я верю, что если ты, конечно, там, давал десятину раз там, в 100 лет, допустим, или раз там, периодически в год, допустим, конечно, с твоими посевами, с твоими все очень плохо. Потому что посевы должны быть ежегодные. И плоды, естественно, тогда будут ежегодные. Если ты давал ежегодно, то, так скажем, давал ежегодно, но понял, что нужно было быть постоянным. Нужно было жить в этой культуре, нужно было жить в этом, как сказать, вот в этой доверии Богу, да, и ты даешь постоянно, тогда твоя жизнь начинает цвести. И тогда начинает приходить жатва, плоды, которые ты можешь переживать в своем сеянии. Возможно, ты можешь переживать в своем служении плоды. Там, если ты служил в церкви, то в церкви будешь получать удовлетворение. Да? Если ты служил муж, например, служил жене, послужил, да? Жена, она как-то раскрылась, да, и,
Я имею в виду, что она как-то по-другому стала, да, к тебе относиться. Это плоды, дорогие. Дети, ты служишь ребенку, видишь его радость, это плоды. Служение начнет приносить плоды, да. А может быть, твое благовестие, которое зачахло, извини там меня, где-то там вот просто в дальнем шкафу, черном чулане, темном месте хранишь ты эту мысль о благовестии. Дорогие, если придет цветение, придут и плоды и в благовестии. Это будет. Это будет. И может быть не тысячам, а одному, но это будет. Почему? Потому что твоя жизнь, она послушна Духу Святому. Если только будешь послушен Духу Святому. Пророк Исаия говорит, что и пустыня, это Исаия 32:15, и пустыня сделается садом, когда изольется на тебя Дух Святой. Ты говоришь, вот у меня там не было никаких плодов. Это будет, если Дух Святой придет в эту сферу. Если ты дашь ему возможность, откроешь эту дверь, скажи, да, приди в эту сферу. Я хочу начать не убегать от этого, а хочу молиться, чтобы победить это. Все будет. Пустыня станет садом. Аллилуйя. Когда Дух Святой, Он изольется в эту сферу. Исайя 44, мы скоро закончим. Исайя 44, с 3 стиха по 4 мы читали, да? «Ибо я изолью воды на жаждущее и потоки на иссохшее, и будут расти». И будут расти. Как молодая трава весной, новый перевод говорит. Вы знаете, когда я смотрю весной, я выхожу во двор, и у нас есть газон. Слава Богу за газон. И слава Богу, когда он постриженный. Но когда он растет, ты видишь, что молодая трава, она очень быстро растет. Недавно зацвели деревья. Недавно мы ездили, вот они были холодные, такие, знаете, ничего на них не было, а тут ты уже едешь, они все зеленые. Ну и трава, оказывается, уже по колено. Как молодая трава, она растет, понимаете? Вот так будут расти люди, исполненные Духа. Это не просто там, извините, мхом покрытый цветок, то есть который давно ухода не чувствует, ничего не происходит. Это Дух Святой, Он производит жизнь, и она растет. Растет, как молодая трава, словно деревья у речных потоков. У речных потоков. Понимаете? Первый псалом. Как дерево посаженное при потоках вод. Листья зеленые, никогда не вянут, наполненные жизнью. Ну кто же из вас не хочет быть наполненной жизнью-то? Вот поднимите руку, кто против этого? Наталья? Против. Да, дорогие, мы все хотим быть деревьями у речных потоков, расти вот так вот. Поэтому, дорогие, жаждущие и сохшие, они будут расти. Будут расти. Вы знаете, интересная мысль. Интересная мысль. Иногда сюда заходят люди голодные. У них ничего нет. Все, чем я им помогаю, от кружки чая до пакета с едой. Я, бывает, иногда приношу какую-то еду сюда, держу ее здесь для того, чтобы кто-то пришел. И, в смысле, и они приходят, и я могу их благословить этим. Вот этим голодным помочь всегда легче, чем человеку присытившемуся. Если ты не жаждущий, тебе ничем не помочь. Ничем тебе не помочь, тебе все не так. Все не так, поют не так, собрались не в то время. Понимаете, проповедуют не торкает там, извините. Вот все не так, потому что ты, возможно, присытился. Но если ты голоден по Богу, Иисус тебе поможет. Иисус тебе поможет. Поэтому нам, дорогие, нужно быть голодными по Богу. Иоанна 16 глава, 13 стих. «Когда же придет Он, Дух истины, то Он наставит вас на всякую истину». Вот когда придет Дух истины, а ты не ждешь, а ты не ищешь, мы и наставления это получить не можем никакого. Оно как мимо нас все время проходит. Но когда Он придет, а ты Его ждал, Он откроет. Ибо не от себя говорить будет, но будет говорить то, что услышит. И смотрите, и будущее возвестит вам. То есть смысл в том, что то, что должно произойти. Дальше. Что будет дальше?
И эта истина, знаете, вот это Евангелие, да, о которой написано, она была возвещена Духом Святым, пророками, и сам Иисус говорил апостолам. Она была возвещена, да, и вот с чем пошли апостолы в этот мир? Как вы думаете? Они пошли с этой истиной, которую они видели, которую они слышали, которую они знали, видя все это, да, они пошли с этой истиной, и эта истина, она была передана и раскрыта нам сегодня в Новом Завете. Ты имеешь Слово Божие в руках своих? Есть Слово Божие сегодня у тебя? Это истина Господа. Поэтому, дорогие, нам нужно пребывать в Слове Божьем, нужно размышлять над Словом Божьим, и вот это поможет нам научиться, Слово Божие поможет нам научиться слышать голос Духа Святого, потому что Он не будет говорить тебе то, что ты хочешь. Он будет говорить ровно то, что говорил Иисус, передал апостолам, и то написано в Библии, чтобы ты понимал, что это Он говорит. Это Он говорит. Он не говорит тебе, давай, конечно, в любую там аферу лезь, вообще нормально. Нет, Он будет тебе говорить Слово Божие, которое тебе и нужно. Аллилуйя! И тогда твоя жизнь, она станет успешная. Иоанн сказал, возрадовался я, когда писал послание, когда увидел, что твои дети ходят в чем? В истине. Он увидел успех, который был буквально в жизни этих учеников. Они делали так, что это приковывало взгляд. Слушайте, это восхищало как-то, знаете. Мы всегда, бывает, делаем какие-то поступки, и это может кого-то восхитить рядом, просто сказать, например, знаете, я когда увидел одного пастора, он приехал сюда как-то, ну и он говорит, что у вас тут вот на Дальнем Востоке? Я говорю, ну, обычно рыбу, икру везут домой, там, родственникам подарить, там, как-то, ну, как гостинцы, да. Он говорит, ну, поехали. И он приходит, дайте мне вот икры, где взять? Ну, а я любитель, в смысле, как любитель, я в свое время вырос в месте, где об икре я много знал, то есть, потому что там ее было много. И я могу выбрать хорошее. И я пришел, и я говорю, вот, ну, вот здесь вот классная. Он говорит, значит, мне вот эту одну баночку, там, вот, ну, берет баночки, там есть фасовка сейчас разная, набирает там одно, второе, третье. Я говорю, слушай, ты кому столько много? Ну, как много, для меня уже много, то есть, потому что я даже не знаю, сколько родственников должно быть, чтобы все это раздать. Он говорит, ты знаешь, я приеду, этому дам баночку, этому дам, а потом же у меня же вот ребята там есть, там вот служат со мной, им дам. Вот я знаю вот этих, мы в хороших, я им дам, им дам. И я, знаете, смотрю на него, и у меня в голове поднимается щедрый. Щедрый, не только про себя думает. И меня так это восхитило, знаете, что я для себя внутри принял решение, я хочу быть щедрым. Я хочу быть щедрым. Не просто учиться, знаете, что-то там перенаправлять, там, так, у тебя есть, да, вот помоги ему. А я сам хочу помогать тем, что я имею. В нас в церкви тоже есть такие люди, которые щедрые, они служат, и они тоже меня восхищают. Я тоже это замечаю. Потому что это важно, когда мы учимся друг от друга. Ты видишь, дети ходят в истине, и это восхищает. Аллилуйя. Знаете, я думаю так, сегодня, мы сейчас будем молиться, сегодня, когда ты имеешь Слово Божие в своих руках, это не потому, что Бог купил там на небесах или написал Библию и кинул тебе в твой огород там, или в твой дом, и ты такой типа с Библией ходишь, да? Это благодаря людям, которые слушали Его, пошли эти апостолы и были успешны в своем служении, потому что они доверились Духу Святому, были послушны Ему, и сегодня ты в руках держишь Писание. Благодаря тем послушным, которые были до тебя. Ты сидишь в собрании благодаря тем послушным, которые были до тебя. Они строили это. Придут другие поколения, и они будут сидеть здесь, и они будут здесь сидеть благодаря тем послушным, которые были послушны Духу Святому и делали эту работу, делали это служение. Понимаете? Очень легко профукать все, что мы имеем, если мы не понимаем, и если мы не послушны Духу Святому. То Он говорит, что церковь моя будет стоять в истине, и она будет всегда. Церковь будет всегда. Почему? Там послушные Богу люди. В ней Духу Святому. Аллилуйя.
Поэтому Евангелие, оно распространилось только благодаря тому, что апостолы были послушны. Послушны. Поэтому, дорогие, Дух Святой дан нам. Дух Святой – это дар, это сила, она свыше, и она является непосредственной частью нашей жизни. Непосредственной, то есть она важной, даже не знаю как, важная составляющая вообще всей нашей духовной жизни. Аминь. И нам нужно быть послушными Духу. Давайте встанем. У нас сейчас будет причастие. Аллилуйя. Аллилуйя, Иисус. Господи, мы благодарим Тебя. Мы благодарим Тебя. Мы благодарим Тебя, Господи, за то, что Ты Духом Своим привлек нас к себе. Мы благодарим Тебя, Господи, за ту благодать, которую Ты явил через свою жизнь, смерть и воскресение, Боже. Ты явил благодать. Ты разбил ярмо греха. Ты повлиял на нас, что наше сердце, оно откликнулось в покаянии и обращении от этих дел. И мы имеем сегодня возможность быть Твоим святым народом. Все это благодаря Тебе. И я, Боже, благодарю Тебя, Боже, за церковь. Что вся церковь, Господи, каждый верующий, он имеет эту благодать, как молился Павел, благодать Господа нашего Иисуса Христа, любовь Бога Отца, которая излилась в этом плане спасения, Боже, через Господа Иисуса, ради нас. И это общение Духа Святого, которое каждый день, оно всегда, Боже, каждую минуту, может быть, оно со всеми нами, Боже. Благодать, любовь и общение, оно всегда и со всеми нами, Господь. И я благодарю Тебя. Благодарю Тебя. Вот как проявляется Божья благодать. Аллилуйя! Она всегда с нами, и она всегда в нашей жизни. Поэтому, Господи, мы благодарим Тебя, что Ты однажды излился на церковь и дал ей эту силу. Дал ей эту силу, Господи, силу не смотреть и фокусироваться на себе, но силу преодолевать, силу идти, силу, Господи, творить. Боже, силу взяться за плуг, Боже, силу, Господи, Отец, Господи, не оборачиваться по сторонам, когда нужно время сеять, Боже. Силу, Господи, идти по волнам, Боже, в то время, когда бьют волны, Боже, тучи, шторм, ветер, Господь. Ты даешь силу все это преодолевать. Аллилуйя, Иисус. И мы благодарим Тебя, что Ты наделил церковь своей силой. Не просто тогда, но ныне, сейчас, каждого, Боже. Аллилуйя. Мы благодарим Тебя за чудный дар, Боже, Духа Твоего Святого в нашей жизни. Аллилуйя. Спасибо Тебе. Благодарим Тебя и благословляем Твое святое имя.